Рады вас приветствовать на открытии первого международного литературного фестиваля в Одессе. Это знаковое событие, я думаю, достойной радости и аплодисментов. <связывая> Толерантная многонациональная Одесса, приветливая ко всем нациям и народностям со времен своего основания, давала возможность развития литератур разных народов и литературный фестиваль, собственно, будет продолжать и развивать литературные традиции нашего любимого города. Цель фестиваля – подчеркнуть культурное влияние Одессы и культуру, культурность этого города, а также содействовать укреплению связи Одессы с другими культурными метрополиями Европы и мира. Ja, guten Abend. Ich begrüße Sie ganz, ganz herzlich zu diesem Eröffnungsabend. Wir hatten ja bereits drei Lesungen, Schullesungen im Puppentheater und das war mehrfach voll. Und es hat uns sehr, sehr gefreut, das große Interesse an diesem Jugendbuch Guten Abend, wir begrüßen Sie beim Eröffnen des ersten internationalen in утра уже состоялась детская часть программы, было проведено три чтения в театре кукол, и мы очень рады, что зал был полон, и что мы видели живой интерес у читателей, и мы надеемся, что э, такой же интерес будет на протяжении всего фестиваля. Ульрих Шрайбер он уже 12, 15 лет является директором Международного литературного фестиваля в Берлине. Ханс Рухнихт а, проводит подобные мероприятия в Лёгивате и в Швейцарии уже на протяжении 17 лет. Поэтому они с радостью перенесут свой опыт на детский литературный фестиваль и надеются, что он будет такой же успешный. Дорогие читатели, дорогие писатели, дорогие не совсем и совсем, совсем не адреситники, я отношусь к среднему я не совсем объясню, потому что в 1985 году я попал на Черноморскую дорогу в колонию солдатам, солдатом-охранником и провел замечательные 18 месяцев в Одессе, выбегая в самоволки, знакомясь, знакомясь с писателями и поэтами, с городом. В Одесской колонии начал писать сказки и повести. Я написал здесь одну повесть, которая здесь и осталась, она потерялась. Были три экземпляра, и у меня детские друзья взяли почитать и никогда не вернули. Если вам попадется рукопись под названием «Повесть о летающем чиновнике Феодоре и Боадоре», сообщите мне, я у вас ее выкуплю. Или мы ее вместе издадим совместно. Я очень рад, что фестиваль состоялся. И я очень рад, что вы все являетесь соучастниками этого замечательного дня преступления, хотя, может напоминать интеллектуальные преступления, если кто-то с кем-то будет очень агрессивно не согласен, но в Одессе такого почти не выходит. потому что люди, которые приходят говорить, они обычно умеют слушать, и это, в общем-то, одно из тоже очень интересных э, отличий, вообще-то, одесской группы крови. Я одесского народа. Это, в общем-то, уникальный город-клуб, потому что как только человек родился в Одессе, он стал членом клуба. И, наверное, поэтому возник Всемирный клуб одесситов, потому что многие рождаются, становятся членами клуба и уезжают э, продолжать свою жизнь иностранными членами Одесского клуба. И я таких одесситов очень много знаю. Один из них даже у меня взял в 1986 году, 10 рублей в Долге, уехал в Нью-Йорк, художник известный. До сих пор счастлив там, но я как быть, э, рад его судьбе э, и рад э, тому, что такие люди рождаются в Одессе. Я слежу в Фейсбуке за многими одесситами, слежу, э, в общем всегда ожидая от них удивления и почти всегда его получаю. Э, меня попросили прочитать несколько страничек э, моего романа, который вышел уже в еще в 2012 году. Это э, «Львовская гастроль Джимми Хендрикса в которой в этой кастрюле, в этом романе шесть главных героев, из них три настоящих персонажа из города Львова с настоящими фамилиями, именами, с адресами. Один из них это Олег Алисевич, один из основателей движения хиппи Западной Украине, вообще-то в Советском Союзе, который до сих пор хиппует. Но мало кто знает, что если дочитать эту книгу, то можно увидеть, что все заключения э, Львова э, в этом романе связаны с Одессой. Я не буду выдавать секрета, но, в общем-то, э, если у кого-то будет любопытство, э, кто не хочет покупать, можно всегда скачать бесплатно на пиратских сайтах э, российских. Э, я ничего против не имею. Я не очень цивилизованный человек, я за свои права на нашей территории не борюсь, потому что это бесполезно. Вот. Ну а теперь маленький отрывок из э, львовской гастроли Джейми Эмикс.